всем привет зараз мы с доночками собираемся а, на улицу трошечки хотим погулять <свист> в парку покормить уточек и покататься на самокате <свист> <свист> даринка радуется а, доночки снова трошечки захворели у них кашель а, потом я или в этом видео я вам Расскажу, как я лекую своих доночек, чем я лекую вид кашля. На английскую мову мы не пошли, так не как хочется. у учительницы английской мовы а маленькая мне дитинка. Мне и мне я мне. не хочу, чтобы дитинка тоже захворела. Ой, Даринка просится тоже хвостики, да? И уже побачимся в парку. Вышли мы на улицу, девчатка вы решили взять самокаты и зараз будем еще кататься на самокатах. Погодка просто бомбезная. Тенечки трошечки прохладно, но на солнечке дуже жарко. А я одела жакет вид мохито, а все остальное вид сенсай. Топик, джинсы и кеды все от сенсай. Сумочка из тема. Да, ринки, девчонки катаются на самокатах, а маме приходится сдавать кросс. Иногда не успеваю за ними. Пришли мы в парк, уже классно. Зараз пойдем подымемся на уточек и пойдем на качельки, чтобы трошечки и дитки развеялись. Да? Да. Ух, Альбинка убежала, да, уехала? Да, мама. Пошли, Даришечка. Шаша? Хорошо? Давай, пойдем. Давай ручку. Пойдем на уточки, да. Подымемся. А тополиный пух. Дуже багато тополиного пуха. Колось у, у меня была аллергия а тополиный на тополиный пух. пух. А, памятаю, что дуже было важко. А зараз уже все прошло, все нормально, рука. все переросло. А ось уточки, да? А вот черепашка. Боже, а где черепашка? Вот. О, бачу! Классно! Ося, уточки сбираются. блин, А мы забыли хлебушек, да? Да. Жалко. Дуже гарно. Черепаха, ха-ха-ха, Черепаха, ха-ха-ха, Ой, смотри, уточка, яка, гарна. Угу. Что там черепашка делает? А ось черепашка. Что она делает? Посмотрите, подивитися. А? Девчонка устала, да, Даришка? А где Аля? А? Где пошли, Аля? погуляем. Потом пойдем на качельки. А ну, пошли, где Алечка? Ось еще одна красуня. Теж уже устала, да? Ну давайте трошечки посидим. Да мне жарко. М -м. Но я курсе, ну, зараз пойдем на тата. Я не хочу в рук ходить. Пошлите устойчиво. Можно его переплыть. А, Алечка. Девчатка сели трошечки вид пачиты. И зараз пойдем на качели. Даринка включила газ. И полетела аж не успеваю. А до чего тащила самокат. Побачила дитячий майданчик. А Альбинка уже на дитячий майданчике. Ось. зараз мы покатаемся. Потом, можливо зайдем в кафе. Что-то смачненько закажем. Он Альбинка уже на тарзанке. Даринка, а самокат? Самокат. Ну, понятно, самокат для мамы. А Даринка уже проходит дистанцию, да? Даришка. Даринка. Пошли ось так. Пойдем. Туда? Сара, с Даришечка. Я сейчас перелезу. Видишь? Мама перелазит. Обрежно. Все. А мама как? А мама не как. А мама скачи дальше, да? Дівчатка вже проголодались, і ми вирішили зайти в кафе круасон покушать щось смачненьке. Ось яка дуже гарна вітрина в кафе круасон. Як тут гарно, хочеться просто сість і відпочивати, дивитися на дівчаток, як вони граються на дитячі майданчики. Альбінка замовила собі ось такий десерт, чаклунка, полуничка така. А я з Дарінкою замовила ось такий десерт, називається Карпатка, і зараз будемо куштувати. Даринка взяла себе сок вот такой, а Альбинка замовила дитячую каву с маршмеллоу. Я взяла себе чай с полунычкой и имбирем. Э, дуже дуже смачный и не солодкий. Я замовляла, чтоб чай э, не был таким солодким. Не дуже я люблю солодкое и э, чай оказался дуже смачный. But ты устала, да? Устала, устала. Ну давай мне самокатик, мама понесет, хорошо? Да. Давай. А Аля на качельке побежала. Альбинка побежала на качели и Даринка за ней. Тут богато тренажерок для дорослых и есть вот такой детячий майданчик. Ось, яка маленькая спортсменочка тренируется. Дуже-дуже гарно, Даришечка. Идем мы уже до дома. Даринка уже устала, хочется спать, и не хочет идти ножками. Ось такая мамина жизнь в декрете. Еще не хватает рюкзака. Треба Дариночку трошечки понести и самокаты. Пришли мы до дома. Девчатка покушали, Даринка зараз уснула, а Альбинка спирает педручники. Завтра треба сдавать педручники. Все. Можно вздохнуть. Учебный учебный код заканчивается. Ось. И, как я вам говорила в начале видео, что ноночки снова захворели, и я захворела. Э -э, тоже сильно болит горло, кашель, насморк. І я хочу вам розказати з свого опыту, чим я лікую донечек і себя, чоловіка від кашля. Це мій лічний досвід. Це не реклама, це не я призиваю к цьому лікуванню. Я призиваю к тому, що Если дитинка захворіла, треба негайно обратиться до лікаря, не треба заниматься самолікуванням, а одразу обратиться до лікаря, и тільки лікар поставит правильный діагноз и правильне правильное лікування. Ось. И чем же я лікую своих донечек? Uh, у нас сильный кашель, когда Даринка буквально два дня назад, она очень сильно начала кашлять. Я же обратилась до лекаря, она назначила нам uh, сироп от кашлю, капли в носик, uh, сироп для горла. И я спросила антибиотик. Она категорически против. Давайте поликулимся тем, что я вам назначила. и я сторонница ингаляции. Ось, у меня есть ингалятор. Я ликую своих доночек, я ликую сама, человека ликувала ингалятором. Это вообще мой такой помощник, мне кажется, он дуже-дуже помогает. Но до этого треба обратиться до лекарю. Ось, и я попросила Які, які ліки мені треба для лікування? Звичайно, я коли в раз ми хворіли, то я використовувала інші ліки. А зараз вона мені приписала і буквально два дні ми робили ингаляции по три раза в день и нам стало краще да инка меньше начала ось у нас есть ось такой ингалятор фирму я закрою Это не реклама Это лично мой досвід я хочу поделиться с вами потому что зараз дитки дуже хворіют мы дуже хворіем и ингалятор дуже классно нам помогает. даже иногда мне Колись говорила наш педіатр, просто можете взяти звичайну водичку Боржомі чи мінеральну водичку і дышать. Хвилин 10 дышать. Це теж допомагає. А ліки, э, це, э, смотря какой кашель, і должен приписать лікар. Ось я вам хвастаюсь, що я своїх донечек лечу інгалятором. Нам дуже допомагає. А вам я широ дякую, что были со мной, что подивились мое видео. Берегите себя, берегите свое здоровье. Запоминайте, что здоровье – это главное, что у нас есть. Ось, час и здоровье. Так что всем пока, до скорых встреч, увидимся уже завтра. А я иду готовить вечеру, скоро человек придет с работы и требуем сготовать вечеру, покормить. The sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the streets, no plan. Chasing vibes like seashells in the sand.